твою старинную спела. Это какую, интересную? Зеленый дубочек, верхушка завяла. А может, два куплета напоете? Ну, так вы сейчас хотите ей записать? Ну, да. Ну, так мы тут будем. Ну, да. Ой. Зеленый дубочек, верхушка завяла, был у матки хороший сыночек, а я кожанился, сразу отделился, да и на свою мамочку он же позабылся. На широком поле мать жита жала, як сказав син здрасти, маской мати не познала. Мати моя, мати, кидай жита жати, да иди до мене, будешь отдыхати. Пришла си матка сыну, стала у порога. Сынка моя, сынка, помы мне сорочку. А невестка кажа, я не буду мыть. Ты иди до сына, там и будешь жить. Вот это я помню. Пришла мать к дочке, стала у куточек. Дочка моя, дочка, помы мне сорочку. Дочка моя, дочка, помы мне сорочку. А дочка кажа, ты иди до сына, там и будешь жить. Ты иди до сына, там и будешь жить. Дети мои, дети, я ж вас годувала, а теперь дети, чего я дождала. А теперь дети, чего ж я дождала. Старший сын майором, дочка прокурором, а ихняя мать сидит под забором. А ихняя мать сидит под забором. Ну, хорошая песня. Да.